Да. Здравствуйте. Привет. Как ваши дела? Потихоньку. Mm. Вы ну, удовлетворительно, скажем так. Да? Вы из Америки, да? А, да, да, у меня в Америке. Понятно. А в чем, о чем общаетесь? Да я так каратаю время за рулем. Но вот... До этого собеседник попался... Украинец наберет в Великобритании. Мы обсуждали медицинские страховки. Mm. Но что-то прервалось. Понятно. А вы о чем общаетесь? Я о войне. Политика войны. О войне? Ну, вот. Интересная тема. Да. Вот И сейчас, вы думаете, вот сейчас вы ждут решения Путина. Будет ли он соглашаться на 30-дневное перемирие? Mm -hmm. Как, ну, как вы... вы думаете? Я думаю, что не согласится, но если даже и согласится, нарушит. И мне интересно, ну, как ну, вы не... думаете, как американец, что будет делать администрация Трампа в этом случае, в случае, если он откажется, и в случае, если он нарушит? А если он откажется, если он нарушит, какой-то одинаковый, да? Ну, не наблюдайте, согласится где-то, да? Не, ну Согласился, тут он прямо скажет, я... тут он прямо скажет, я не согласен. На 30 а, Ну, пили. если он ну, если он не согласен, то ничего. Ничего ну. не сделает. Ну а что могут сделать? Да ну, все, что могли сделать. Говорят, какие-то санкции. санкции, да, еще на банковскую систему. Да, уже там все там, уже все, что можно было, уже есть. По-моему, 24 тысячи санкций сейчас сходино. Против э... юридических физических лиц. Я тоже так считаю, что Стал, уже все вопрос. санкции все исчерпаны. Да, уже нечего добавить я думаю. Если можно было что-нибудь добавили бы. Усиливать военную помощь Украине точно не будет. Нет, кстати, там есть куда ну, расти. То есть американцы же они чуть-чуть послали там. У них всего 3000 абрамцев, а они дали там пару сотен. Вот дали бы сразу тысячи две. Вот это было бы существенное усиление. Не-не-не, а я же не говорю, что бы дали бы, чтобы было бы хорошо. Я о том, что будет, готов ли Трамп вообще усиливать военную помощь. Он потому что вообще ни разу не сказал о том, что он будет помогать военно. А, да, ну он коммерсант, его деньги волнуют. Он типа. уже много потрачено. Надо хотя бы что-то с Украины получить ну, взамен. Иначе. 그러니까, что вместо того, чтобы списывать старое вооружение, его отдали нам. Это дешевле было. Ну, продал, да, да, да. Потому что утилизировать дорого, а тут и продали, и изучили, как бы, методы борьбы, да, там, то есть это же знание, это нужно, военные. Ну, американцы это видят, они, американцы, большинство американцев понимают все это или нет. Ну, американцы, ну, те, с которыми я общаюсь, они не понимают, вот что, э, как бы это сказать, что Америка инвестирует, да, в знания что Америка продает оружие, они все понимают. И то, что Америка, допустим, провоцирует военные конфликты там по всему глобусу, обычно американцы это понимают. То есть вы считаете что, все... считаете, что это Америка спровоцировала эту войну? Нет, эту войну я не совсем уверен, потому что я не владею настолько данными. Но я считаю, что Америка участвовала. Даже, ну, он сказал, что они 6 миллиардов потратили на продвижение демократии в Украине благодаря которой что то завязалось, грубо говоря. Это бред. Ну, ну это Виктория Нованд, она Это бред. Она, могла и не... она тоже... Как в бы, Россию тоже вливали бюджет... деньги. В Россию тоже вливали деньги на продвижение демократии, и ничего же не получилось. Да, Значит, все зависит от была, людей... Там, была болотная площадь, там, да, там... Да ничего не получится, у них ничего, сколько не ни вливают, туда, ничего не получится. Украинцы просто хотят, а россияне не хотят. Россиян устраивает. А украинцы-то да, хотят... Да. да, да. То есть россияне боятся перемен. Они стараются, чтобы все так, ну, более-менее было стабильно. Ну. Вот. А, ну, стабильная, стабильная автократия. Они хотят вот этого. Им это нравится. Ну, да. Ну, как бы в основном я говорю, что американцы, они понимают, но американцы, они относятся к такому народу, что э, главное, чтобы у нас было вокруг хоть блядь, пожар. ну, ну, ну вообще на сайте. Не, ну это, то понятно. Есть, если, это понятно. Если все. правительство так делает, значит так оно выгодно, и значит оно надо. Ну М -м. внешняя политика, да? А, а вот, вот то, что политика, политика внешняя активна. с Канадой, с Европой, с, с, с партнерами американскими самыми главными, все это все устраивает mm -hmm. американцев то, что происходит. Ну вот только, я вот живу в Нью-Йорке, да, ну штат Нью-Йорк и в городе Нью-Йорк, Нью-Йорк Сити. Вот амери, ну, вот американцев, с которыми я общаюсь, немножко вот с Канадой вот этот движняк напрягает, потому что если вы знаете, то штат Нью-Йорк на 80 зависит от электричества, которое подается из Канады. И а Канада обещала ввести пошлины в ответ, ну, и в основном это ударит по Нью-Йорку. Вот, ну, а у Потому что он самый многочисленный. Ну, еще я нравится, я да. всегда думала, что Канада очень близко с американцами. У вас хорошие отношения. И сейчас это все разрушить вот так вот. Я не думаю, что это разрушится. На самом деле, это, знаете, как бы это сказать. ну вы видите у Трампа какая политика? Он же такой, ну, как слон в посудной лавке. Там, ворвался там, с двух ног давай тут, короче, ну, все менять, все переставлять. А политика это такое тонкое искусство. То есть надо чуть-чуть, чуть-чуть там, чуть-чуть тут, как бы нужен баланс. Я думаю, что он просто как бы говорит и пугает, да, то есть это... Не думаю, что это все как бы будет в действии. То есть он, он только так говорит, чтобы напугать канадцев, чтобы там их прогнуть под какое-то решение которого он там задвинет там, через неделю. Что заявлять, что Канаду надо сделать 51-м штатом? Это что такое? Ну, да. Ну, да, это, конечно, интересное решение. Навряд ли, конечно, это реализуемо, да, там, и с Панамой, там, и с Гренландией. Ну, я думаю, это просто пугалки, пугалки. Скорее всего, нужно что-то от Канады, да, там, допустим, чтобы Канада дала разрешение на разработку своих недров, да, там в Канаде уже там довольно богатые месторождения. Вот. Может быть, он хочет, чтобы американские компании зашли на канадский рынок добычи ценных ресурсов, в том числе там нефти, газа. Поэтому он начинает стращать, а потом скажет: мы ничего не будем вводить, если вы не будете нашим там госкорпорациям там мешать работать и не облагать их там. Да. Короче, будем посмотреть. Я думаю, что ну Будем да. посмотреть. А если все-таки ну, Пути... все Путин не прогнется под Трампа, а то что будет? Ничего, будет гнуть свою линию на Украине до конца. Эм... Первого знает, чем это закончится. Ну, оттяпать по под пол Украины там, по Днепру. И остановится, я думаю. Вы кто? Ну, Путин, Путин. А как он может оттяпать? Да он уже там по Украине, насколько я знаю, вот типа. Я, конечно, особо не слежу, вот. но я знаю, что он там что-то четыре области там присоединил. Присоединил, а по, думаю, факту, что... присоединила, по факту что? Он даже Донецкую ну, область еще для... за три года вторая армия мира не захватила Донецкую область. А ну, разрушили, разрушили что... Донецкую область сто процентов, уничтожили все города сто процентов жизни, они 100%. непридатны к жизни. Они придатны к жизни, но по факту не контролируют, что, полу, какую полуукраину, о чем вы говорите. С 2014 -го года в в том, 14 -го что... года был захвачен Там... Крым, часть Донецка и Луганска, вместе с Донецком и Луганском. И нет. за вот этих три года полномасштабного кровопролитной войны, массированных убийств россиян, они не продвинулись, они ничего не сделали. Они ничего не сделали, по факту. За три года это не продвижение. Ну не знаю, еще там что-то присоединили. Они, потеряли, угаски, там... они уже потеряли, они уже опустошили свои склады с боеприпасами. Ну да, у них производство работает, это 100%. У них с ну, техникой. У них с техникой там, у вот них а а огромные проблемы. Они... У них механизированные штурмы сократились в десятки раз. Они... Их надо Ты, сейчас, Боже, до... их знаю, сейчас это... надо добивать. Неэффективно сейчас. Ну, насколько я знаю, это сейчас неэффективно Эффективно, неэффективно, не они этого не делают сейчас. Их нет, нету техники. На поле нету. Ну, буханки вот смотрите, буханки как? закончились, да. даже буханки и буханки закончились даже. Вот смотрите, да. Ну, мне кажется, буханки, кроме как вот армии и ментов, никто не покупает, потому что. Так закончились буханки, за нет. Кайноматы. Буханок. Нет. Военные наши говорят, что нету Но, буханок. Сейчас. Окей. Ну, окей, на сайт эти Вот как вы говорите... А я что говорю о том, что возможно, если вы говорите пол Украины оттяпает под да. Днепро. А как, чем он не, оттяпает? Ну, что он будет делать? Не, ну он же сейчас не останавливает как бы боевые действия. Если бы он хотел... Мы остановили продвижение того, россиян. Может. Мы остановили продвижение россиян сейчас. Да я смотрю на стоит и постоянно так. Так вы это, же сказали, что вы не в курсе событий, дня. а сейчас вы говорите, смотрите на Deep State. Если вы смотрите не, на Deep State. Я, конечно, Подождите, мужчина, если вы смотрите на Deep State, то вы видите, что там не пол Украины. Ну, я иногда смотрю А, иногда вы смотрите, но... смотрите. Значит, если вы смотрите иногда... иногда на Deep State, то вы видите, что там не пол Украины. Не, я понимаю, 20 я да, 20%, 30, вот 20 вот, территории да, Украины да. захвачено с 2014 -го года. Они угу. А не половина. Ну, 20%. Ну, а, 14 я, а, я а до 14, а, с 14 до 2022 -го года Крым, Донецк и Луганск. А Донецкую область, угу. цель Путина освободить, так и не получается. Не, ну там же Даже вся Луганская область до сих пор не захвачена. Ну, если там что-то у входит в Луганскую область, я думаю, это не критично. Ага, территория, России, территория России сейчас да. не защищена. Мы бомбим своими дронами территорию России. Не ну, бывает, бывает. Не, не я бывает, а каждый день. Нет, каждый просто, день по несколько да, я раз. Просто, я просто хотел сказать, что если бы он хотел это закончить... И он не хочет он это заканчивать. Что, да, там... Он не хочет это заканчивать. Да, ну вот вы да, да не дадите мне договорить. Если бы он хотел это закончить, он бы это закончил. Но раз он это не заканчивает, значит, ресурсов, людского ресурса и возможностей еще есть. Поэтому это все вот. и. Людской ресурс есть. Они будет. отправляют уже даже раненых своих обратно на фронт. На костылях, в окопах сидят россияне. <кх> это людской ресурс, да. Они уже говорят ну, о том, что надо объявить полной мобилизации. Потому что уже все ну, я, заканчивается. Я уже Зэки слышу, закончились. Все, уже их вот эти зоны, откуда набирали зэков, Все, уже говорят, что не будут больше набирать. Уже нет Главное, чтобы для Украины закончились. Я про такое не слышал, но это может быть. Вы, вы видите, не слышали я, зато, где пистолет смотрит и говорит, что пол Украины захвачено. Ой, Боже мой. Вы вообще я откуда, вы откуда знаю, в Америке? Что... Вы откуда в Америку приехали? Из Гватемалы. Из Гватемалы. Оно и видно.